точки зрения психосоматики есть несколько вариантов возникновения психогенного кашля. Один из них — это привлечение внимания к себе. То есть человек, когда кашляет, покашливает, сразу же на него идет повышенное внимание, и его персоной больше интересуется, нежели бы он не издавал звуков совсем. Также одной из причин называют высокую самокритику к себе и к окружающим. Недоверие к людям, осуждение самого себя приводит к тому, что эмоции переполняют человека, и таким образом, как при ОРВИ кашель у нас выводит ненужные частицы, а психогенный кашель выводит ненужные вот эти мысли, эмоции.